Какие же это процессы? Для того, чтобы в них разобраться, придется запастись терпением для нескольких экскурсов в разные разделы физики. К сожалению, при ныне общепринятых пока представлениях о биомеханике кашля без этого не обойтись. Итак, в первую очередь попробуем разобраться в физических аспектах, коими наполняется собственно сброс давления в массе газа, запертого в объеме легких. Для этого рассмотрим, как меняется в объеме, занятом какой-то массой исходно сжатого газа, пространственное распределение областей с относительно высоким и низким давлением вследствие сброса части газа через открытую задвижку, на манер того, как это происходит при открытии голосовой щели. При этом полезно напомнить, что газы, в отличие от жидкостей, обладают свойством сжимаемости, благодаря чему одна и та же масса газа может занимать разный объем при одинаковой температуре. Для жидкости это исключено. И в силу этого исключения избыточное давление, под которым находится жидкость, заполняющая собой весь объем сосуда, падает практически мгновенно во всей ее массе при выходе из этого объема сколь угодно малого количества вещества. Вот на этой схеме манометры показывают одинаковое значение давления жидкости, полностью занимающей весь ее объем, в разных частях сосуда. Далее показано, что во всем объеме жидкости давление практически мгновенно падает до нуля при вытекании из него хотя бы одной капли. В том же случае, когда сосуд заполнен сжатым газом, сброс какой-то его части из сосуда тоже ведет к падению в нем давления, но новая его величина во всем объеме оставшегося газа устанавливается не сразу, а спустя то или иное время, потребное для перемешивания газа, оставшегося в баллоне. Вот так это можно изобразить для наглядности. На этой схеме изображена ситуация в момент открытия вентиля на баллоне со сжатым газом. Обратите внимание, вблизи вентиля давление в момент начала сброса газа через вентиль оказывается ниже, чем в дальней от вентиля части баллона. Таким образом, при сбросе части газа не через вентиль, а через мгновенно открытую задвижку по типу открытия голосовой щели, в массе газа будет иметь место некоторая зона резко пониженного давления. При этом зона пониженного давления внутри замкнутого объема, возникающая в нем в момент сброса части газа во внешнее пространство через задвижку, тем дальше распространится вглубь изолированного газового пространства, чем с большей объемной скоростью при прочих равных условиях происходит этот процесс. В простейшем варианте протяженной трубы, каковая изображена на этой схеме, объемная скорость истечения газа во внешнее пространство будет линейно зависеть от полноты открытия задвижки, о чем легко догадаться, припомнив, что объемный объем равен произведению основания фигуры с прямыми параллельными стенками на ее высоту. Здесь по оси ординат изображены 4 варианта открытия задвижки, перекрывающие поперечное сечение трубы. По оси абсцисс отложено условное расстояние вдоль трубы от линии задвижки, принятый для начала отсчета расстояние за 0. Верхняя линия изображает распределение давления газа в трубе в момент открытия задвижки на четверть, следующая на половину, третья сверху на 3/4, и, наконец, нижняя кривая на всю ширину сечения трубы. Понятно, что объемная скорость истечения газа из трубы
в данном случае окажется тем большей, чем больше открыта задвижка, ибо объем газа, истекающего на микроинтервале времени, например, на интервале, совпадающем со временем открытия задвижки, будет равен площади открытой части сечения трубы, умноженной на линейную скорость истечения газа, в данном случае на мгновенную линейную скорость, одинаковую в данном примере для всех 4 случаев по условию одинакового исходного давления газа. Если же задвижка имеет лишь 2 положения, открытое и закрытое, тогда при условии полного открытия задвижки такая же примерно зависимость степени выраженности объемного эффекта, состоящего в распространении зоны пониженного давления вглубь пространства, будет прослеживаться при переходе от меньшего к большему избыточному давлению газа в замкнутой емкости. То есть, чем больше давления, тем глубже в массу газа проникнет вот эта зона низкого давления. То есть, дальше распространится в массу газа эффект сброса давления. Что же касается прочих условий, влияющих на распределение вглубь газового пространства эффекта, порожденного сбросом через открытую задвижку части газа, то среди них наиважнейшим является форма этой емкости. Конкретно, в случае сброса давления из полости легких через голосовую щель имеет значение то обстоятельство, что львиная доля воздуха, запасенного на вдохе в начальной фазе кашлевого паттерна, находится в альвеолярном пространстве, ибо объем бронхиального дерева у взрослого человека, как мы уже говорили, составляет порядка 140-150 мл. Из этого следует, что при даже неглубоком вдохе объемом чуть более 1,5 литра общая масса воздуха распределится между объемом бронхиального дерева и альвеолярным пространством в соотношении 1 к 10. А при среднем вдохе объемом порядка 2,5 литров аналогичное распределение произойдет в соотношении 1 к 17 и так далее. Схематически эту ситуацию можно изобразить примерно так, как это представлено на данном рисунке. Здесь площадь конической фигуры и площади прямоугольных фигур находятся в соотношении 1 к 10 и 1 к 17. Аналогично тому, как соотносится объем бронхиального дерева и альвеолярного пространства при 2 вариантах вдоха, о которых только что шла речь. Компрессия газа происходит только за счет уменьшения его исходного объема путем сокращения занятого газом альвеолярного пространства. Происходит это под действием силы, направленной на альвеолярное поле со стороны паренхимы. Также это происходит и при любом форсированном выдохе, но при кашлевом паттерне добавляется отсутствие стока воздуха через гортань. При этом максимальная величина избыточного давления, возникающая к моменту открытия голосовой щели в массе газа, запертого в легких, зависит не только от мощности, выделяемой соответствующей мускулатурой, но еще и от объема предварительного вдоха. Последнее вполне очевидно с учетом того, что максимальный выдох, как известно, ограничен сверху наличием остаточного объема, порядка 1,5 литров. В силу этого и сжатие запертого в легких воздуха имеет тот же предел по конечному объему. Следовательно, исходно больший объем газа, запасенного на вдохе, имеет большие резервы для его предельной компрессии. Нарастание избыточного давления в легких происходит согласно закономерности, формально выраженной для любой конечной массы газа при неизменной температуре соотношением
P1 умноженное на V1 равняется P2 умноженное на V2 равняется константа. Одновременно с ростом компрессии газа на всей внутренней поверхности замкнутой воздухоносной полости обнаруживается сила, направленная со стороны газа строго ортогонально каждой точке этой поверхности и равная текущей величине избыточного давления. Причем сила эта по-разному оказывается скомпенсирована на разных частях воздухоносной полости. В частности, на переменной по величине альвеолярной поверхности сила, действующая со стороны паренхимы, всегда преобладает, побуждая альвеолярную поверхность к сокращению. А на неизменной поверхности воздухоносного тракта эта сила скомпенсирована полностью реакцией стенок. При этом сила, действующая со стороны паренхимы на альвеолярное поле, быстро достигнув той или иной высокой амплитуды, остается таковой на протяжении всей активной части кослевого паттерна. В то время как сила, действующая на стенку воздухоносных путей со стороны их просвета, гладко возрастает по мере компрессии газа, причем категорически синхронно с ее ростом, и в той же абсолютно мере возрастает и сила реакции со стороны стенок. В той части воздухоносной полости, геометрия которой является конструктивно заданной и неизменной в любых дыхательных актах. К сожалению, последний феномен, состоящий в том, что нагнетание избыточного давления в массе газа, запертого в легких, индуцирует собой симметричную реакцию со стороны стенок нижних дыхательных путей, в поле зрения медицинских теоретиков пока если и попадал, то сколько-нибудь заметных следов своего анализа все равно не оставил. Между тем, в силовом оформлении кашлевого паттерна вот этот феномен играет не менее конструктивную роль, нежели взрывной характер открытия голосовой щели. Мало того, по факту формирования на фоне сомкнутых голосовых связок и тем, предваряя открытие голосовой щели, феномен вот этот является, по сути, задающим для условий реализации следующего звена в непрерывной цепи событий, образующих в совокупности тот или иной паттерн. Суть функциональный комплекс. В частности, именно логическим продолжением динамики этого феномена и является сброс избыточного давления воздуха, исходно запертого в легких, и сброс через полностью открытую, причем открытую именно взрывным порядком, голосовую щель. Таким образом, собственно, сброс избыточного давления заслуживает того, чтобы анализу этого события далее было уделено особо направленное внимание, чем мы сейчас и займемся.